Вже зовсім скоро найромантичніше свято цієї зими. І звісно, кожна жінка хоче виглядати неперевершено та особливо, щоб надихати своїм виглядом, оточуючих та перш за все себе. Тож як досягти цієї мети, дізнаємося прямо зараз, а допоможе нам у цьому наша наступна гостя. Тож, давайте знайомитись: Валерія Коробкова, візажист стиліст Моє вітання, пані Валерії. Приємно бачити вас у нашій стоці. Тож розкажіть про які тенденції сьогодні ми будемо говорити, та що такого цікавого та романтичного? Романтичного, как мы уже разумели, будем работать. Да, добрый день. Мы сегодня поговорим про макияж, нарядный макияж к дню святого Валентина. Что можно сказать, основное, да, что делает девушку привлекательной, это, конечно, в первую очередь настроение. То есть девушка должна быть счастливая. Ни один макияж не сможет, вы же понимаете, да, преобразить так, как внутренний человек сам себя. Но ну, если мы говорим за макияж, в первую очередь это состояние кожи, это материалы, да, качественные, и умение ими пользоваться. Сегодня мы будем делать классику, классический макияж. Значит, это стрелочки и яркие губы. ЦТ еще зараз умодит, так я да. разумею. Я так бачу, що ви вже підготували нашу модель. До речі, чарівна модель Єлізавета також моє вітання. Ось. І з чого ви починали? Та розкажіть нам ці секрети, аби кожен вдома зміг так само себе підготувати до свята. Да. В першу чергу, це тон Це основне. Нужно правильно підібрати тональну основу або тональний крем, чим ви пользоваться, і вирівняти тон. полностью до ключиц. Как выбрать тон? Можно, вот могу порекомендовать, да, выбрать себе два цвета. Самый светлый, самый темный. И их миксовать уже ну, там, допустим, да, на запястье вот здесь смешивать и наносить уже непосредственно кистью на лицо. Что касается дальнейших действий, мы нанесли тон, и следующее наше действие это коррекция формы лица жирными корректорами. Жирные корректоры позволяют нам лицо сделать структурным. То есть не как чистый белый лист, а с скулами, с подбородочком выделенным, с утонченным носиком. Следующий этап – это запудривание. Обязательно хорошо запудрить, чтобы не было блеска, чтобы не было чтобы текстуры жирные не двигались. Вот. И потом мы уже перешли непосредственно на сухую коррекцию. То есть по тем же линиям, по тем же линиям скул, вот как мы шли жирным корректором, мы проводим сухими корректорами. Потом мы переходим к макияжу глаз. В данном случае Елизавете я сделала нежный макияж, более естественный, в натуральных оттенках, нейтральных, коричнево-песочных. Потому что сегодня у нас акцент именно на стрелочке. То есть мы не будем разбирать какие-то сложные техники, карандашные и тому подобное. Ну, я так разумею, еще потребно создавить э, вырежь это для себя. Если мы делаем стрелку, то мы наносим минимум э, теней, так? В основном, да. То есть если у нас в акценте должна быть стрелка, то, конечно, именно так, чтобы она была видна. Потому что любые темные да, оттенки, они не дадут выразиться да? mm -hmm. стрелочки стрелочка она должна быть всегда в макияже может быть тоненькая может быть не такая заметная но если мы говорим за классику да стрелка и яркие губы то конечно светлые оттенки но нужно что-то однозначно чтобы углубить глаз чтобы придать ему тоже структуру Чи є наразі переваги у палитрі кольорів? Чи все ж таки це залежить від того, у чому ти будеш одягнути, наприклад, чи від улюбленого кольору, чи від того, що лучше? до обличчя? Если мы говорим за данный макияж, то конечно это нейтральные оттенки, да, вот как я уже сказала, коричневый и песочный. Сегодня мы проведем такой вот, ну не то чтобы эксперимент, но мы все равно креативно подойдем к стрелочкам, мы сделаем две стрелки. Одна буде чорна, друга буде під цвіт вот блузочки вузочки Єлізавіти. Тобто ми зараз переходимо саме до стрілки. Да, да. Я так розумію, що існує великий різновид стрілки, так? і якось визначити, що для тебе підходить або не підходить, дивлячись, наприклад, на якусь картинку або фотографію да. зірки, неможливо закрутить. Звісно. то есть, якщо ми видим широкую стрілку, наша форма глазу не позволяет, да. Потому что при відкриванні глаза у нас происходит залом, нас складочки, і щоб Чтобы не заламувалася стрілка, конечно, нужно смотреть. Желательно делать стрелочку поэтапно. только ну, визажист, который уже давно работает, может да, одним движением его исполнить. А так, в принципе, это все делается или точечно, кому как удобно. Я это делаю сначала по ресницам, по ресничному ряду провожу и уже постепенно добавляю ширину там, где нужно. Угу. Тоже будем начинать, я так понимаю, так. так? Будем вчити и меня, и наших глядачів, как же все-таки правильно это делать поэтапно. Яку а еще вы используете самый из косметики? В данном случае для стрелочки я использую аквагрим, угу. Он есть черный, белый, любых цветов. Вот это вот черные цветные, цветная палитра. То, что у нас сегодня будет под одежду модели. А, Большинство людей еще используют, например, Да, можно карандаш, но карандаш нужно будет растушевать и перекрыть тенями. Потому mm -hmm. что карандаш это опять же жирная текстура, и со временем просто в течение дня она ползет или, или где-то отпечатается, поэтому ее нужно однозначно перекрывать чем-то сухим. Очень много маркеров. Маркеры тоже, да, как бы, возможно, для начинающих. Но в то же время маркеры, многие знают, они не рисуют по теням, они впитывают в себя и перестают рисовать. Поэтому или жидкие подводки с кисточкой, или аквагрим. Угу. Ну, сегодня в нашему случае это аквагрим. Начинаем так, так малювать. Конечно же на ком-то рисовать легче, на себе однозначно это сложнее. Поэтому вот даже когда я себе делаю макияж, я сначала провожу по ресничному ряду вот прям тоненькую тоненькую, а потом уже начинаю добавлять вырисовываю хвостик и добавляю ширину. Что касается новичков, то, естественно, нужно тренироваться обязательно. Только в практике придет скорость и, естественно, качество стрелки. Смотрим mm -hmm. то, то сегодня у нас будет не дуже толстая стрелка, так? Да. Ще от багато жінок здається питанням, наскільки потрібно виводити, на, який, на яку відстань саму стрілку за око? Довше, менше. Чи це все ж таки є, також є, залежить є, є, від ока? Є, конечно же, є определенні параметри так називаємо определення точки А. Воно определяется каким образом. Мы смотрим на себя прямо в зеркало, вот ровненько, да, смотрим перед собой и проводим, как бы визуально, ровную линию, вот зрачка, да, и визуально пунктиром опускаем, вот продлеваем складочку века. И вот при соединении этих двух визуальных линий есть вот так та конечная точка, за которую выходить нельзя ну, нельзя в классике, опять же, это можно в каком-то более творческом да, макияже. То есть можно стрелки дотянуть и добрали Она ведь так. Я так понимаю, вы даете просохнуть, так, первому слою спочатку, а потом наносите уже Для насыщенности, да. Сколько раз нужно наносить его? Вот аквагрим просто он сам по себе так работает. А в принципі подводки, ані моментально гілівої подводки, моментально висихають, і вони достатньо насичені, В принципі, одного слоя може бути достатньо. Тобто аквагриму вистачить, наприклад, на весь день, якщо ви вранці зробили собі макіяж, так вийшло і до вечора можете спокійно не хвилюватися за те, що щось десь буде залишиться слід якийсь або так. зникне, так? Так. Uh -huh. Так, и мы перейдем сейчас ко второму глазу. Це ще дуже така поширена проблема, коли ти намалював одну стрілку, і е, треба вгадати, як е, так, намалювати її на другому. О, оці. так само. Це так, багато така Во-первых, лівий правий они, як правило, разные і по складочкам, по формі ну, так, незаметно різні. Но, тем тим менее, коли починаєш рисовать, понимаешь, ну я вже вела так же саме. Лінія шла у мене так же саме. Почему? Вот поэтому и нужна тренировка, и тогда ты уже будешь знать, что и как, где побольше, где пошире, чтобы они выглядели визуально одинаково. Ну так, мне кажется, если ты начинаешь учиться макияжу, так много твоих подружек может радоваться, адже что их моделями они будут сразу твоими моделями. Да. В принципе, мы сейчас уже закончим со стрелочками, они просохнут, мы разрешим Лизе открыть глаза. Mm -hmm. вот. И непосредственно уже перейдем к завершающему этапу, но не менее важному, это макияж губ. Mm -hmm. А Вы еще про кольоровую стрелку, еще мы также будем да. работать. Это будет позже, после того, как высохнет сейчас черная, так? Мы можем ее и сейчас сделать. Mm -hmm да, просохнет сейчас наша черная стрелочка. И мы перейдем уже к цветной. Как она будет идти? Она будет идти поверх черной, или она будет э, накладатися? накладываться, будет какая-то между ними? Розкажіть, очень интересно, потому что это такая современная тенденция. Она будет идти поверх, но не на всю длину. Вот ближе к краю. Mm -hmm. Она просто да, она придаст такую вот как бы, как растушевку. Да, то есть она создаст визуально и, и связь с одеждой и расширит стрелку. Придаст такую необычность. То есть мы соединяем, да, бирюза соединяем с черным. Угу. Ну, так само мы можем сделать с другим цветами, естественно. Разумеется? Вообще, что касается оттенков, оттенков для тех же стрелок, в принципе, достаточно иметь базовые цвета, чтобы смешивая их получать более интересно. Базовые цвета, да, это какие надо, чтобы был белый, чтобы мы какой-то цвет могли сделать более да, пастельным. Вот, это должен быть красный, желтый, чтобы мы могли сделать оранжевый, Там должен быть синий. То есть, не обязательно покупать именно да, вот фиолетовую подводку. Плюс можно опять же прийти к тому, чтобы приобрести аквагрим и смешивать. Аквагрим служит еще. Как основа под тени, чтобы тени выглядели более насыщенно, <coughs> то можно использовать аквариум. А в яка правильно после того, как потребно наносить тени, сначала мы малюем стрелкой, а потом тени. Чина в Сначала мы э, наносим тени. Делаем плавный переход от одного цвета в другой. Самая темная часть это наружная сторона глаза. И плавно переходящая в, центра... в центральную это основная тень. И во внутреннюю более самая светлая тень. Это то, что касается классического макияжа. Мы не говорим сейчас да, айс", угу. и более такие насыщенные оттенки. Все, Елизавета может открыть глазки. Угу. Головне, щоб вони не залишали відбитки так, на горі стрілки. Це те, що ми казали, що кожній людині підходить своя форма. Так? А можете ви на прикладі лізи показати, які ще бувають стрілки, тобто куди вони можуть виходити, щоб наші глядачі зрозуміли та все ж таки почали експериментувати на собі, на своїх друзях? Вот, вот Елизавета сделала достаточно вот модную стрелку, которая сейчас модная. Она при закрывании идет такая острая, не плавная, да, вот такая вот извилистая. То есть она mm -hmm. опускает, вот как у Марлин Монро, да, там с коротким широким хвостиком. А она идет ровно. То есть вот в моде, да, сейчас именно вот такие вот стрелки, как мы выполнили. Что-то сейчас из нее сделать более другое? скорее всего, что не получится уже. То есть, да, плавную мы уже не сделаем стрелочку. Поэтому у нас такая вот заостренная. Открываем глазки. То ну, есть такая краса, дуже насыщенно, ярко, дисно и дуже подходит под одяг. Да, обязательно нужно учитывать цвета в одежде. Я, как мастер, всегда интересуюсь о клиентов обязательно в чем они будут с кем они будут то это было уместно обязательно Але все же быть потребны якось 2 гума опять же на все такие яскравые цвета и все же такие больше схильнит до классика самое конечно ничто не мешает э, девочке самой себе сделать стрелки черного серого коричневого оттенка то есть той гаммы которая более привычна в принципе да для нас ну то, что мы, э, ну, изначально наша тема это нарядный макияж, да, макияж для свидания, для дня влюбленных, то, естественно, хочется, чтобы были какие-то интересные детали. Так, ну, тоже гарно на мой погляд выходит, <соценно> <соценно> вышло. Так, хотіла ще задати таке питання, ми з мутро поговорили про стрілки, так щодо брів. Адже дуже часто дівчата стикаються з такою проблемою, не можуть підібрати правильний олівець, правильний колір. Що ви порадите як майстриня, як майстер, так що потрібно робити, на що звертати увагу? В первую очередь это текстура карандаша. Карандаш для бровей не должен быть жирным. Очень часто, да, в различных магазинах непрофессиональной косметики можно встретить жирные карандаши явно коричневого или явно черного цвета. Если мы говорим за правильный карандаш, то он должен быть сухой, пудровый. По оттенкам он должен быть серо-коричневый или светло-коричневый. То есть при нажатии такие карандаши они дают глубже цвет, насыщенный цвет. При легком нанесении они дают растушевочный, то есть для блондинок подойдет без нажатия. Опять же, что касается макияжа бровей, насыщенность бровей зависит от макияжа глаз. Поэтому брови рекомендую наносить уже, окрашивать непосредственно после макияжа глаз. Mm -hmm. Да, потому что если вы красили, красили себя, и вдруг у вас получился смоки айс, то брови <с ваши будут незаметны. Потому что если изначально вы их сделаете слабенькими по цвету, естественно, потому что у вас глаза еще не активны. То есть должен быть баланс, чтобы не получилось, что глаза видно сдалека, а брови не видно. Іли вже наоборот одні грові, а глазки у нас спокійні. Тобто зачитати ці два момента обов'язково. Так, добре зрозуміло. Ну і тепер наш фінальний елемент це губ, так? так? Які зараз у моді кольори? Адже э, нещедавно это был черный. Залишился ли он на разить, что, возможно, что-то изменится? Красный цвет любых оттенков, холодных, теплых, естественно, был и будет в моде всегда. Единственное, э, он тоже, он в принципе идет всем девушкам. Просто должен быть правильный оттенок. Для холодного цветотипа это должны быть более холодные гаммы красного и также соответственно для теплого цвета типа девушек более теплый также модно это всегда тоже всем идет цвет фуксия такой розово-фиолетовый тоже опять же холодный теплый учитываем блондиночкам он идет более с розовым для брюнеток более глубокий такой же сиреневый также в моде конечно сейчас <сех> веяние это матовые оттенки блески матовые, опять же, да, различных насыщенных цветов. Фиолетовый, бордовый. Единственное, что это конечно для самых смелых девушек, не каждая mm -hmm. согласна будет пойти с явно коричневым цветом губ, но для какого-то вечеринки это в принципе уместно. На жаль, у нас остается очень мало времени, буквально 2 минуты для того, чтобы завершить наш макияж и э, подготовить нашу Лизу на побачение до э, свята всех закоханных. Мы будем выбирать, какой цвет самый для Лизы? У нас розовый оттенок, mm -hmm. это очень нежный. Цвет это прекрасный цвет для там, такого праздника, как mm -hmm. День влюбленных, потому что здесь не, не нужны кричащие оттенки, здесь нужна сама естественность девушки. Что касается губ, а губы должны быть нежными, чувственными вкусными, аппетитными, поэтому вот Елизавете ей повезло, природа ее наградила прекрасной формой, и в принципе контур здесь ну, необходимости я не вижу наносить контур. Ну как правило верхняя верхняя губа она уже чем нижняя, и поэтому даже часто э, да, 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 да. Контур, обязательно так. нужен контур который вот я даже сейчас покажу здесь мы контур не завышаем до да, mm -hmm. носа мы поднимаем губу вот именно вот в этой части Чуть -чуть. Это объем вот так. да и приблизительно сравнивает верхнюю и нижнюю губу по размеру. Опять же, что касается сочетания да, по цветовому кругу, по звезде Освальда, угу. те цвета, которые находятся в противоположных сторонах. Так, на жаль, ми вже, мабуть, не встигнемо показати та розповісти. Давайте покажемо нашу красуню, яку ми підготували до свята, адже наша програма, на жаль, завершується. Ось така гарна, чарівна, романтична дівчина, готова вже підкорювати серця багатьох саме на день всіх закоханих. Дякую вам, пані Валерія, за участь у нашій да, програмі спасибо. за цікаві поради, за корисні поради. А ми з вами на цьому прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні з іншими, не менш цікавими та корисними порадами. Пам'ятайте, що зовнішність це не завжди головне є набагато важливіші речі. Не забувайте казати про це своїм близьким і не лише на день всіх закоханих. Тож бережіть себе та на все добре!